Ирика Швенчонене, форум Содружества. Я сперва так очень хочу поздравить ваш народ от имени всех здравомыслящих наших людей в Литве. И мы вас поздравляем. И от нашего лидера, которого, увы, осудили на 6 лет, от Альгирда Сополецкиса. Он просил передать вам привет и вашему народу. Мы благодарны, что мы сегодня здесь. Оплот демократии. Посадили человека ни за что. 6 лет. Да. Вот и вся демократия. И я хочу поблагодарить за то, что вы открыли границы для наших людей. Вы знаете, сколько много их туда едут. И хочу попросить, чтобы это как можно дольше выдержать, потому что простые люди едут, мы что-то у вас приобретаем, и те же самые удобрения, хотя поменьше. И едут люди, у которых зарплата маленькая, они везут топливо. Мы как-то благодарим вас. И скажите, в какую точку на границу вам привезти удобрения, крупу, соль и прочее. Мы это сделаем, потому что Литва – это миролюбивые, добрые, порядочные люди, такие, как белорусы. А вот эти все ваши ландсбергельцы, ринкявичусы и прочее – это пена, она схлынет, это безумцы. Ну разве можно делать так, как хуже собственной стране и своему народу? Ну хотите вы с нами воевать экономически? Воюйте, но зачем своему народу плохо делать? Это безумцы, которые жизни не знают. Им хорошо. Им же хорошо. Они же не страдают. Топливо у них есть. И газ у них есть, за который они не платят. Страдают обычные люди. До чего дошли? Там, где чернобыльцы оздоравливали в санатории нашей, в Латвии и Литве, конфисковывать собрались. Ну, если обнищали до такой степени, забирайте, но только знайте, что у этого процесса два конца. Вы ударите одним нас, получите бумерангом с другой стороны. Поэтому спасибо вам за то, что вы есть, и за то, что в Литве еще есть люди, которые могут откровенно говорить. Мы знаем, мы не смешиваем литовский народ с этими ландсбергисами. Мы их не смешиваем. Они живут сами по себе, литовцы сами по себе. Но литовцы, знаете, как белорусы и русские, в хорошем смысле слова, долго запрягают, а потом будут погонять так, что не успеют убежать в Вашингтон или Брюссель. Спасибо вам. Спасибо, ребята. Всего доброго. Вас тоже с праздником.